Всем привет! Сегодня будем ремонтировать, как говорится, мотоцикл. Что-то там застучало. Сейчас поверну. Ну вот, снял уже бак. Снял, короче, глушитель вон. Кусок глушителя. Снял карбюратор. Хочу проверить цилиндр, клапана, потому что настраивать бессмысленно. Я их уже раз 50, наверное, смотрел. Сейчас будем снимать цилиндр. Что-то стучит, не могу понять. Ну, не стучит, а такой шум на холостом ходу. Ну и когда обороты разгоняешься, обороты сбрасываешь, тоже начинает греметь. Но мне кажется, это коленвал, скорее всего. Поршневая тут как бы менялась в том году. Ну, не мной, другим хозяином. Но я думаю, если поршневую меняли, я думаю, если был бы коленвал там что-то какой-то плохой, тем более ему меняли в сервисе, я думаю, там бы сказали, чтобы коленвал заменил. Будем надеяться, что коленвал все-таки нормальный. Сейчас будем снимать вот. Вот еще не могу вот этот болт открутить. Будем как-то его пытаться откручивать там. Не знаю, головки тут не подходят у меня почему-то. Вот. Так вот, короче, будем сейчас разбирать. Ремонтировать двигатель. Ну, не знаю. Если не это, значит, может быть. Что еще может быть-то? Может быть, крышка сцепления сама там. Сама корзина, наверное, может греметь. Посмотрим потом ее. Ну, самое первое это вот эта группа. Ну, коленвал посмотрим сейчас. Я думаю, не снимая двигатель с рамы, я думаю, я смогу его разобрать тут. Попробуем снять. Думаю, может быть, снимется. По идее, должен. Разбираю первый раз. Как-то так вот. Ну, ладненько. Сейчас буду включаться. Сейчас чайку попью. Вот только приехал. Фу. Будем разбирать дальше. Поставлю камеру и будем разбирать, смотреть вместе. Что же там может быть такое.